Как рассмешить жену, лайфхак? Мы 10 минут назад поругались. Берешь руку, смотришь в глаза и говоришь: я в семье главный. Всем привет. Кася, такое такая нарядная. За хлебом. В первую очередь женщина должна шарить в мемах, а потом уже вот это все. Хозяйка на кухне, шлюха в постели. Mais uma noite sem sentido, desligo a TV, sinto-me perdido, mas se nada está mal, será que é normal? Bebo mais um copo, pego num jornal. O que é que há para dizer? Com tanto a acontecer, tanto para fazer, e eu aqui sentado nada me dá prazer, mas que sorte danada. Tenho a vida desgraçada, mas olha a minha volta e não falta nada. Estou perdido aqui e pelo que eu vi, apenas preocupado com o que eu não vivi. Estou perdido aqui e já percebi, ontem estava mal, hoje eu repeti. Deito no sofá, sem correr perigo. Do ba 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 ba do boo do a boo ba do boo ba do a do. I could find the world, I would tell you you're the brightest star in the sky. Yes, you are everything that I ever wanted. Are we ready? Nope.
Сыночек, а что ты делаешь? Охуеть. Это кто нарисован? Чебурашка. Тебе помочь как-то? Может? Папа рисует на стенах, а Саша на чем рисует? На машине. Ну, машина, да. Папа в пленку затянет и нормально. Папа вез краску на проект и не довез, да, чуть-чуть? Что? Где баллончики взял? Там. Сам взял, да? Ну, молодец. Я хочу на капоте нарисовать БМВ. Ну, давай. Саш, ты счастливый? Да. Ça va? Ça va? T'es sûr? Pulou a lagoa, filho. Já era. Сколько, по вашему мнению, должен зарабатывать мужчина, чтобы быть с вами? Нет, все равно я нормально сама зарабатываю А в какой сфере работаете? в спорте. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Volkswagen. Бентли? Volkswagen. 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 This that great
Grey Poupon, on that AV, on that TED Talk. Hey, watch my soul speak. You. Bitch, sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Приора или десятка. Забыли ключ в салоне. Что нужно сделать? Берем ножовку обычную. Сейчас на видео будет видно, да. Вставляем ее в район замка. Делаем одно движение вверх. Хоп. И все, машина открыта. Пользуйтесь. Так, придурки, кто из аптечки все таблетки пожрал? Так, случилось то, чего мы больше всего боялись. Без паники, просто веди себя естественно. Ну, ладно, молодец, только добавь немного движений для естественности. Нет, нет, ты же кот, мы не умеем улыбаться. Делай что угодно, только не это. Блять. Ладно, хуй с ним, улыбайся. Ну, все. Теперь нам точно яйца отпили. Чтобы котик был здоров, покупайте пусиков. Ром, принеси. Витек, смотри, Витек, мясорубка, смотри. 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 Такой он забавный, блядь. Как тут спрятался. Опа. Снимаешь? Да. Мне потом скинешь. Фата. Hi, Bobby. Hi, Nicole.
Короче, сегодня на помойку пришел, да? Здесь что-то нечисто было ночью. Шерлок Холмс, короче, звонить надо, пускай выясняет. Вот пока детектив не переехал, я что могу сказать? Первоначальные данные. Мальчик-лейтенант, значит, со своей подругой, да? Они путешествие, короче, поехали. Ну, что-то таки пошло не так. Так подозреваю, что они взяли моторное масло, у него, значит, ошибка, коробка передач был. Они моторное масло залили коробку передач. Конечно, она сломалась. Они, возможно, вот здесь отдыхали, таки, может быть. Сикас может быть у них там на диване, да? Дальше, честно, я не могу сказать. Меня уже моя конституция, кандидатская моя, не позволяет анализы брать и сказать, куда они девался. Ну что, мама? Я говорю, иди спать. Все, иди. Спать. Спать. 이당의 품속에서 자란 조선인민군 군인의 힘과 지상, 혈기와 용맹이 어떤 것인지 만천하에 떨치는 일당백 전투원들입니다. 우리 전투원들은 경애하는 최고 사령관 동지께서 안겨주신 담력과 배짱, 천하무적의 억센 힘과 용맹을 더 원수들이 이 땅에 덤벼든다면 조국의 평온을 지켜 한몸 그대로 무쇠 주목이 되고 번개 같은 비수가 될 굳은 교리가 가슴마다에 빗겨 있습니다. Sherlock.
对，能听着，听见不？这知道。那是知道呜响嘞。你要就是随便不开就跳呜噜呜噜的。哦，呜噜呜噜呜噜对。哦呜噜，那这个那是最大的块地呢。这里吃了，那可能麻烦嘞。啊？这里吃了，特别多的麻烦嘞。哦，要不我知道你家的来了是吧？哦，长得这回开始。那头家这是养村是吧？有的村中家，那村是一周，一周那村到。好嘞。来多，你看。马上回来。看见不？哎呀，那头车轮往上，真不容易。喂。嘟嘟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 。Here we go. He's poised. Ready, steady. Don't give it away. Ready, steady. Eyes on the prize. Here we go. Pounce, pounce, pounce. Yes! Boom! Had him! Jackpot! Jackpot! Get him! Yes! Getted. Absolutely spewing this guy is now.
Успіваємо. Та, що на зустріч їхала стара якось. А я- Довго було, чи що? А я не встиг побачити. That was illegal. The plate can't swing. So you know, if you're riding, that thing's flying up. Selavi İtali formalle Ginzagi Sokakta aktifimin stadı Hala tüm olayım peşman Hennessy OCP Selavi İtali formalle Ginzagi Sokakta aktifimin stadı Hala tüm olayım peşman Boynumda yılanlar mistati Insta bir çatakta Mercedes Big Bang Rapçiler yanımda cinali Bitlere bombalar Usama Bin Laden Dalgaya ekledim dinamik bir fırt nefesleri bayıldı Wiz Khalifa Hatunlar farazi hakkında yalan haberlerle gel Cezira Yeni hit yeni cash yeni benz yeni seks kafama gırılar Wow elimde Со мной слезы льются на рейде. Плачу на техно, я плачу на техно. Доллар 83 цента. Что на них купишь? В этой стране обалденный обменный курс. Пойдет. Приятного аппетита. Может, господа хотят чего-то еще? Нет, не надо. Спасибо. О, 10 центов. Знаешь, что это значит? Я увольняюсь. Я собственный отель открою. Что, так можно? Можно. А это вообще нормально? Нормально. А если осудят? Да похуй. Somebody once told me the world Here's your winner, Logan!
цель намного выше всего этого. Я уверен, ты это переживешь. Скоро ты встанешь и пойдешь дальше. Who would you save in a burning building, me or Kenzie? You? У тебя злое лицо, еще позлее. Нет, чуть-чуть подобрее. Да нет, не сильно, чуть-чуть позлее теперь. Да нет, чуть-чуть подобрее. Ну ладно, вот так хорошо, молодец. Eu nu știi, băi, ce se întâmplă. Tu vezi? Băi, de m-aș fi să nu tot la cap. Băi, eu nu m-aș băga. Nu, băi, uci... Бля, это жесть, мужик! Подушек безопасности сейчас в гарантии нет. Что это значит? Это значит, что здесь новый руль. Руль должен быть более податливым при ударе, чтобы гасить энергию удара, если человек все-таки достает до руля. Беспилотник взлетит, будет проецировать обе версии, могут разворачиваться на месте и ездить наискосок, заезжать в воду на вот такую глубину. И сегодня мы взяли эту машину. Ну что, смотрим. Слушайте, ну это просто, посмотрите, как выглядит. Просто картина маслом. 마사지 너무 잘해주네. 쟤 전문 마사지사예요? 아이고 시원해. Встречался ли бы ты с девушкой, у которой есть ребенок? У меня нет категории на прицеп. Сыграем в отвратительные слова. Давай. Винишка, едышка, кушкать. Доброе время суток. Коллеги, командная работа над роудмэпом. Контент фейк очень смешной. Мам. Цену в личку написала. Человечек мой хороший в сердечко. Человечек, подскочит. Займи мне денег. Услышал, добро. За договорчик денежку отдать. Упаковка продукта и распаковка личности сценарист продающих воронок в сторис. Мне откликается, как ты проявляешься. Ах, так значит. А я в ресурсе. А я в моменте. А я в потоке. Экологично. Триггернула. Заземлись. Замедлись. Остров не принял. Я тебя услышал. От слова совсем. Крайний раз. Вкусный текст, вкусная картинка, вкусные цены. Не все так однозначно. А ты выиграл. Illustrated. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire
что происходит на свете, а просто хуйня. Просто хуйня, полагаете вы? Полагаю. Я ведь и сам, как умею, хуйнёю страдаю. Постараюсь. Я только на случайно конфликт делаю. А вы откуда приехали? Москвы. Me feeling me singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You made me a believer. I am lost. Он, возможно, удивит только вас, возможно, для вас он будет вообще не удивительный. Но интересно, обещаю. Скажите стоп. Запомните эту карту. Вас устраивает? Все ее видят? Я ее положу в центр колодца, вот накрою. И все хорошенько перетасую, правильно? Могу еще раз перетасовать. Смотрите, вот так я перетасовал. Перемешал, правильно? Сейчас я попрошу вас взять эту колоду хорошенько и перетасовать, договорились? Возьмите и перетасуйте. Вот, сойдет. Да. Все, хорошо. Перетасовали, да? Теперь раскройте идею. Нет, с другой стороны. Да, раскройте и подкиньте сюда. А я попробую поймать именно вашу карту. Вот подкиньте сюда. Я одну карту поймал. Какая у вас карта будет? Если это ваша карта, это будет удивительно, правильно? Мындай тек Ақтауда көресің. Теңіздің ортасында экскаватор. Аңғара. Не деген трюктарды орындаған. Еще выше. Нормально? Я понимаю, горячие источники. Это самые горячие источники. Горящие, я бы сказал, да. О, вообще нормально. Согрелся, считай, сразу.